Всем привет! 19 января. Хотел на рыбалку поехать на Карабашское водохранилище. Но там дорогу замело. И сейчас метет очень сильно, не проехать. Здесь вот по пути мне сказали то, что есть одно место, где можно порыбачить вроде бы. Сейчас вот иду, спускаюсь, ищу это место, но пока вот не вижу. Сейчас надо будет дорогу найти. Я здесь в первый раз, здесь ни разу не был. Это деревня Бирючевка, недалеко от Карабашского водохранилища. Так, вот видите, здесь даже следов нету. Никто не ходил вроде. Здесь вот дорога заметенная. Не знаю, по этим сугробам пройти, сейчас пойти посмотреть, что ли, что там есть вообще. Какая-то, говорит, заводь здесь есть. Вон там вот мост вижу. Так. Здесь сугробы, конечно, хорошие такие. Провалиться можно нормально. Так. Вот, вроде продвигаюсь потихоньку. Сейчас дойду, посмотрю там до речки. В этом месте ветра нету. Это место находится в низине. Поэтому здесь спокойно, как видите. А там метель такая метет вообще. Дороги вообще на Карабашского водохранилища нету. Никак не проехать. Со стороны поселка можно попробовать, но дело в том, что там до поселка тоже не доехать. Со стороны Актюбинского. Так. Прям солнышко очень ярко светит. Красивая погода такая, как видите. И сегодня потепление. Минус 6 градусов вот сейчас показывает. Там еще температура повышаться будет. До этого дни все вот морозные были, а вот сегодня температура повышается. Сейчас вот продвигаюсь. Нормально такие сугробы. Идти можно потихоньку. Здесь какие-то следы есть, но это то ли собаки, то ли люди, они заметенные следы. Вот такая вот здесь речушка. Вот видите, вся такая непонятная для меня. Я здесь ни разу не рыбачил, никого и нету. Спросить-то не у кого. Безлюдно вообще. Здесь даже не знаю, вот на лед можно выйти, нет? А, вон там, вон видно, вон вода течет, то есть полыня. Открытая вода. То есть вот так вот место незнакомое. Не знаю вообще, куда можно идти, куда нельзя. Я думал, может, какой-то рыбак хоть будет. Хоть кто-нибудь спросить. Но так что-то неохота заходить на непонятную реку. Так, ладно, сейчас посмотрим. Может, сейчас проеду до другого места. В другом месте, может, попробую порыбачить. Может, что где-то есть. Может, вообще на другой водоем поеду. Сюда возвращаться далеко. Там машину оставил далеко. Наверное, километр уже на дороге стоит. Так, ну ладно, пойдем, сейчас до машины дойду. Потом видно будет. Ну что, всем еще раз привет. Это уже это уже 21 января. На рыбалку так и не получилось у меня доехать. Все пруды у нас замело. С 17 января очень сильные метели. Там штормовое предупреждение МЧС дает. Все трассы там закрыты, вот эти М7, М5, которые вот возле нас проходят. Сейчас у меня есть одна работенка в городе. Сейчас, в общем, поеду туда и покажу вам, что происходит на дороге. И вы поймете, почему я на рыбалку не могу добраться. Здесь не только на рыбалку нельзя добраться, здесь вообще куда-то перемещаться очень сложно. В течение 4 дней, вот с 17 января, очень сильные метели, вообще очень сильно. Я давно такого не видел, несколько лет уже, чтобы так сильно мело и так долго. Ну, ладно, пометет там день-два, но здесь уже около 5 дней уже так сильно метет.
В общем, сейчас установлю регистратор, ну, эту камеру как регистратор, и буду по дороге вам моменты какие-то снимать, как я еду, и метель вы увидите, как дорогу заметает. Так, вот здесь вот такое место, где вот сильные заносы. Вот видите, плохая видимость, вообще ноль, можно сказать. Не вижу вообще ничего. А вот впереди увидел машину. Одна полоса здесь, по идее. Вообще очень плохо видно. Вот автомобиль приближается. Сейчас не знаю, как будем разъезжаться. Да, вот получилось разъехаться. Едем дальше, нормально. Это место прошел. Такое из наиболее проблемных. Но есть еще впереди такие не менее проблемные места. Сейчас еще такие же проблемы будут впереди. Вот видите. Не вижу, где снег, где здесь, что вообще. Все сливается. Еще плюс закидывает на стекло. Вот дворники как бы не особо помогают. Вот здесь почище уже. Вот сейчас посмотрим, через километр где-то опять же такая же будет. Такая же ситуация на дороге. Здесь вот местами почище, местами как бы заносы есть. Вот. Вообще ничего не видно. Полный ноль вообще вот. Интуитивно продвигаюсь просто. Что-то вижу какое-то скопление автомобилей впереди, не знаю, что там. А, там машину какую-то, видимо, этот в сугроб затащила, что ли, вот. Что-то у людей случилось. Ну, там много людей, останавливаться не буду. Грузовой автомобиль вот вытащил, видимо, кого-то. Впереди вот вижу КамАЗ. Не видно, он стоит или едет, вообще непонятно, что с ним. А, он стоит. Он стоит вот здесь вот. Какая-то жидкость разлита, что-то пролили, что ли, здесь непонятно, в общем. Он меня пропускал. Да, такой, видимо, опытный водитель пропустил меня. Здесь вот все уже почище, здесь дальше... Ну вот я вчера уже проезжал по этой дороге вечером поздно. Здесь уже дальше не должно быть проблем. Один мой знакомый ездил на рыбалку на реку Ик и прислал мне несколько видео. Можете посмотреть, как у них рыбалка прошла. Погода красота. С Айдаром на рыбалке. Айдар! Привет, Тыган! Привет, Тыган! Ух ты, даже клевал что-то. Пока я тут видео снимаю, тут клев идет.
Люди в такую погоду собак не выпустят во двор. А мы сидим, рыбачим. У нас все стабильно, рыбы нету. Айдар бурит. Ты же бурильщик, правильно? Профессия такая. Да. Метр. Ну, да, почти метр. Что, посмотрим. На дно упало. Сейчас другой конец вынесу. Сейчас профессиональную камеру несет. Такая же. Не, может, тебя рыбу покажет хоть? У меня же рыбы вообще не показывает. У тебя сибирская. Да, у меня специальная камера, которая рыбу не показывает. Вот эта камера знакаевская. Она рыбу везде найдет. Ага, нашла. Не, зря мы на этот приехали. Ледовый дворец, да? Глубоко здесь ли? На катке вообще, похоже, нету. Да, глубоко. Зря мы здесь в Ледовом дворце посверлили. Ты смотри, что-то как будто есть даже. Оба. Ты смотри, как видно хорошо. Ну да. На этом катке рыбы нету. И, кстати, вот одинаковые два камеры показывают по-разному. Качество какое. Ну да. А почему? Что-то светит сильно. Так поменьше сделать. Или экран цветной сделать надо. Не знаю. Цветной показывает. Че он шиворот на выворот начал пока. Контраст. Видишь? Цвет. Как так, то даже? Ты что, перевернул, что ли, экран? Вот, куда нажал? Смотри. Меню. Вот смотри, яркость, да? Контраст. Ты как будто экран перевернул. Смотри, меню. Наоборот показывает. Ладно, это пойдем. Ну что, клюет? С утра уж сидим. Блин, вот если бы с работы отправили бы, Айма. Или жена сказала бы, рыбу поймай и принеси. За что вы не пошли бы? Ну, конечно. Здесь метель такая, здесь шторм. Ужас. Да, блядь, меня сейчас и закопают здесь снегом. У нас все стабильно, скажи, да, не клюет. Да, стабильно. Главное стабильность. Да, рыбалка сегодня, конечно, у нас задалась. Метет. Ужас. А рыба не клюет. У рыб, похоже, тоже буран там под водой.
Ну как, клев? Отличный. Пока лунку видно еще. Клев-то отличный, рыбы только нет, да? Рыбы нету, да. Лунку пока. Наши там это, лунка пурна пока, это пуран. Кошмар. Қойтып болса, бірнешек. Да. Впереди мост, его даже не видно из-за бурана. Вообще. Не чтобы дома сидеть, скажи спокойно. Ладно, будет рыба, снимем. Вот такой вот закат. Недалеко уже осталось. Да. Красный закат. Вот не до Кудова шли. Да. Мы сейчас уже, наверное, метров 500, наверное, прошли уже точно. 500 точно прошли. Еще Осталось, столько же осталось. смотрите. Под ногами вода. Да. Вот. Тут и лунку бурить не надо. Да. Ладно, у нас все стабильно, рыбы нету.